Хрупкие хлопья снега падают на крыши сонных артерий домов. Падение их ты не слышишь за тонкой вуалью теплых декабрьских снов. И что же во сне тебе снится под ласковым взглядом заснеженных фонарей? Во сне ведь все может случиться, а ты, засыпая, сегодня думал о ней. Ты вновь вспоминал ее шепот, тот трепетный шепот, каким убивала она. Ее тон был нежен и кроток, но в шепоте том ядовитые крылись слова, и ты понимаешь, что вскоре, разбив твое сердце, она, не жалея, уйдет. Решительность громко настроила и отпустила ее в полный свободный полет. Но в мыслях твоих она рядом, по-прежнему рядом спустя годовой интервал. Во снах вы встречаетесь взглядом, как будто и вовсе ее ты не отпускал, и в жарком бреду вспоминаешь ее поцелуи, дыхание пламенных губ. Зачем же теперь ты страдаешь? Зачем ей позволил впустить в себя пустоту? А снежные хлопья кружатся, ложатся на город, застывший в видениях сна. И как бы теперь разобраться, кому и зачем эта память влюбленных нужна? И что же во сне тебе снится под ласковым взглядом заснеженных фонарей? Во сне ведь все может случиться, но ты засыпай, старайся не думать о ней. Ты знай, с прошлым жить очень трудно, но нужно его отпустить и податься вперед. Ведь где-то за новым течением таится в другом направлении крутой поворот. Ты станешь по-новому счастлив, а снежная вьюга закружится в танце с тобой. И белые спрячутся краски, зима поменяет цвета, обернувшись весной.